республиканское учреждение Бюро судебной медицинской экспертизы, город Симферополь. Свойства и классификация травмирующих предметов с позиции механики деформируемого тела. Подготовится, простите, Губину Николаю Владимировичу. Всем добрый день. Так получилось, что я заканчиваю цикл докладов, посвященных практическим практическому применению основ механики разрушения в судебной медицине. Какова ситуация вообще на данный момент в судебно-медицинской травматологии? Посмотрите на данный слайд. Здесь показаны ряд составных частей такой науки, как механика твердого деформируемого тела. Теория сопротивления материалов, механика разрушения твердых тел, теория упругости, пластичности и есть еще ряд других направлений. Какова ситуация судебно-медицинской травматологии? Почему на данном слайде много вопросов? Количество работ, посвященных судебно-медицинской травматологии, постоянно растет. Но однако они все так или иначе разрознены и отражают, как правило, отдельные теоретические и практические аспекты. Ряд работ в области судебно-медицинской травматологии перекликаются с такими техническими дисциплинами, как механика деформируемого тела, в частности с ее разделами, теория сопротивления материала и механика разрушения. Поэтому э, на данный момент... Э, на данный момент аналогичных направлений, в по на медицинской травматологии, как, как э, такие имеются в механике твердого деформированного тела, э, пока у нас сформированных нет. То есть мы находимся на этапе становления. Появление такого научного направления в механике твердого тела, как фрактография, позволило металлургии оценивать процессы деформации, причины разрушения конструкции, качество материала по характеристике излома. Основные принципы данной науки, заключающиеся в изучении излома, были успешно перенесены в судебную медицину и в виде фрактологии. Таким образом, судебная медицинская фрактология является связующим звеном между судебной медициной и механикой деформированного тела. На данном слайде вы видите примеры излома. Слева это излом металла, справа это кость. Все процессы деформации и разрушения тел подчиняются определенным установленным физическим законам. Соответственно, должны описываться в рамках профессиональной терминологии. Что, к сожалению, пока в судебно-медицинской практике довольно часто не соблюдается. Все травмирующие предметы в механике деформирования тела э, обозначаются термином индентор. Что же такое индентор? Индентор – это твердый предмет. Вот на данном слайде вы видите пример индентора. Индентор – это твердый предмет определенной геометрической формы – шар, конус, пирамида определенных размеров, который вдавливается в поверхность материала под действием заданной нагрузки или собственного веса для измерения таких параметров, как твердость, предел текучести, модуль упругости и ряда других параметров и свойств материала в процессе индентирования. Обычный индентор состоит из держателя, крепления и непосредственно наконечника, который вдавливается в материал. В настоящее время используется множество различных типов инденторов, различающихся формой наконечника. Основными являются конические, пирамидальные, сферические, цилиндрические и клиновидные. Отдельно выделяют также формы трехгранной пирамиды, внизу показаны, с углом 90 градусов между ребрами, так называемый кубический индентор. И с углом 65 градусов между осью и гранью, Индентор Герковича. А также специальные инденторы Викерса и Кнупа, которые применяются при стандартных испытаниях материалов на микротвердость. Все инденторы. В механике деформируемого тела э, классифицируются на острые и тупые. Основным критерием является угол. К острым относятся клин, конус, пирамида с углом при вершине более 120... Э, менее, менее, тогда, хорошо, э, менее 120 градусов. К тупым сфера, цилиндр, штамп, тот же конус, клин и пирамида с углом более 120 градусов. Посмотрим, сможем ли мы применить данную классификацию в судебной медицине. На данном слайде показан процесс взаимодействия инденторов с полупространством. Начнем, посмотрим, имеются ли аналогии среди наших травмирующих предметов. Начнем с тупых предметов с ограниченной плоской контактной поверхностью. На данном слайде мы видим разные варианты штампа. Следующий. Цилиндрическая поверхность. Тупо, тупо, тупой андентер. Сферическая. Тупой андентер. Теперь э, далее. Предметы с трехгранным углом. Если с плоской, сферической и цилиндрической поверхностью, все понятно. То есть они относятся к тупым индендорам, то с пирамидой и конусом могут быть разные варианты относительно угла, больше или меньше 120 градусов. Вроде бы предмет может быть тупой, но в то же время, согласно вышеуказанной классификации, в зависимости от угла, он может являться, как говорится, и острым. Рассмотрим, какова ситуация с острыми предметами. В основе всех режущих предметов лежит клин. Топор, сверло, нож, везде, везде имеется клей. С позиции теории резания материала, которая хорошо изложена в работах Сергея Валерьевича Леонова, процесс резания показан, что он э, намного более сложный, чем принято считать в судебной медицине. Простейшим процессом резания является свободное резание. На данном слайде вы видите геометрию режущего инструмента, углы, которые, кстати, ранее в судебной медицине до работы Сергея Валерьевича не рассматривались углы резания. Вот тоже показаны углы резания. Вот эти углы резания очень влияют на морфологию повреждения, на морфологию образующейся стружки. На следующем слайде. Вот пример свободного резания. Для данного типа резания схема, схема действия вы видели до этого в виде клинок. При свободном типе резания действует лишь режущая кромка. Это второй крайний вариант, блокированный тип резания. При этом в работе принимают участие три и более режущих кромки – лезвие и ребра предметов – ребра обуха ножа или э, ребра линии пятка, пятки и носки топора. При этом режущая кромка действует как острый предмет, осуществляя продольное резание материала, а ребра обуха формируют повреждения, свойственные тупым предметам. Теория резания материалов как составная часть механики деформируемого тела позволяет по-новому взглянуть на процесс резания и выявить новые признаки, помогающие идентифицировать травмирующий предмет. Какова ситуация с огнестрельной травмой? Могут ли снаряды являться индендерами? Почему нет? На данном слайде вы видите сферические пули. Классический пример сферического тупого индендера. Дробь тоже тупой индентор. Пули полусферической формы или двухоживальной, более правильное поднятие. Тоже тупой индентор. Пули оживальной формы. Это уже острый индентор. Пули для пневматического оружия. Здесь разные варианты. Штамп, полусферический. Конус и более сложные конструкции. Что нам дает данная классификация? Данная, данная классификация нам дает, э, позволяет нам объединить все имеющиеся классификации по принципу геометрии индентера, которая в свою очередь предопределяет характер распределения давления на контактной площадке, величину и локализацию напряжений. На поверхности и в толще материала и как следствие разную систему трещин. Слева вы видите контакт острого индентора с полупространством, справа тупого индентора. Как видите, из данной схемы видно, что формируется разная система трещин. В случае острого индентора радиальные, боковые трещины и медианная трещина. В случае контакта тупого индентора, медианная трещина, коническая трещина и кольцевидные трещины. Многие могут сказать, зачем мы заново придумываем велосипед? Мы отвечаем, мы не придумываем велосипед, а позволяем делать вашу поездку более комфортной. Спасибо всем за внимание. Спасибо, Спасибо, у, у меня такой вопрос. Пожалуйста. Если вы напишите диссертацию по этой теме, будет запищаться по медицине или по сопромату? Я думаю, что я как эксперт плака, я не пропущу. Если пусть идет... В отдел технический по супромату защищается. Мы, мы, мы поэтому до, <laughs> до, до этого, говорится, до момента защиты мы стараемся создать аналогию теории сопротивления материалов применительно к судебной медицине. Спасибо. Спасибо большое. Доклады приглашаются в